Всем привет! Кто живет в частных домах, иногда, я бы сказал, довольно часто возникает проблема с обмерзанием труб дымохода. То есть, если, допустим, дымоход у нас сделан из кирпича, вот как вот здесь вот, да? Или, например, вот такой вот грибок, да, у нас стоит. Вот здесь вот обрастает все такой бородой, короче, изо льда. Потому что конденсат вот отсюда собирается от выхлопа газового котла и начинает здесь все обрастать. И происходит разрушение кладки. Как этого избежать, друзья? Да вот так вот нужно это делать. Вот таким образом. То есть труба из нержавейки выходит прямо от самого котла. И в грибке делается вот такие отверстия. И уже сверху вот такие маленькие грибки, когда устанавливаются, их ветром обдувает правильно, и никакого конденсата на них не собирается. И борода уже из льда не обрастает. То есть вот такой простой способ поможет избежать разрушения дымохода, что бывает очень часто. А зимой вот на таких кровлях, да, на шинглс, собирается много снега. И когда его чистишь, возникает опасность того, что можно шлепнуться, короче, да, страшное дело. Вот. Для того, чтобы спокойно чистить снег на таких крышах, можно сделать вот такие штуки. То есть это болт 30 сантиметров в длину, завинченный в стропилу. Либо вот такая вот штука, еще более серьезная, да, с двумя креплениями под альпинистическое оборудование. То есть получается, сюда закрепил веревочку, да, бросил ее куда-нибудь вниз туда. Все. Из самого низа по веревке поднимаешься, закрепился нормально, и спокойно можно чистить снег. Не переживай, что упадешь с крыши. Раз уж я залез на крышу, хочу еще рассказать нюансы про мансардные окна. У кого они есть, они знают, что это на самом деле большая проблема. То есть вот у нас окно, да. При установке этого окна сами мастера очень часто делают как? Они вырезают, получается, просто тупо отверстие, ставят окно, и якобы кровля, имея скат, не допустит проникновения влаги вовнутрь. Но на самом деле это неправда. Потому что когда зимой тепло идет изнутри, стекло нагревается, получается вот такой вот ледяной горб, как чаша. Вот. А остальной снег здесь тает, потому что вот здесь тепло, здесь уже чуть похолоднее. То есть это как плотина, а в ней собирается вода. И вот эта вода, если здесь не загерметизировать, да, она начинает протекать внутрь. И получается, у нас промокают внутренние откосы. Такая проблема бывает практически у всех, если не знать о таких нюансах. То есть нужно самым тщательным образом герметизировать вот эти вот все стыки, поднимать весь шинглс по кругу и очень тщательно все герметизировать. Потому что эти окна не рассчитаны на отсутствие протечки в наших условиях. Потому что это европейские вещи, да, которые не рассчитаны на наши зимы. Поэтому герметизируем все конкретно. Вот такую штуку нужно ставить всем, кто делает у себя дома камин или барбекю. Дело в том, что довольно часто, а скорее очень часто, возникает такая проблема, что дым не выходит должным образом из дома. То есть он, допустим, либо у крыши склон, роза ветров такая, что холодный воздух наоборот сваливается вниз в дымоход, и вытяжки толковой не получается. Создается вакуум внутри помещения, и камин работает неправильно. Для того, чтобы камин работал правильно, нужно поставить вот такой вот вентилятор. Ну, такой серьезный, хороший вентилятор.
него пропускная способность 1000 кубов, можно даже 1,5 поставить. Немецкий стоит где-то 1060. Вот. Кто себе его поставит, проблем знать не будет. У него там еще идет диммер, с помощью которого можно регулировать количество оборотов. Я себе такой поставил, и теперь горя не знаю. Всем рекомендую.